Всем доброго времени суток. Приветствую всех на своем канале. Ну что, свяжем. И я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале, а также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже работали. У нас есть узорчики с таким, получается, с такими ниточками, с такой пряжей. И с новым узорчиком. Напоминаю, что вы берете любую пряжу, какая у вас есть. Все узорчики универсальные, подходят под любую пряжу. Поэтому вяжите, экспериментируйте не только такой пряжи, которую рассказываю я. Ну, а я, в свою очередь, конечно, расскажу о ниточках, с которыми буду работать сегодня. Особенно информация полезна новичкам, да, кто еще не работал с ними. Смотрите, называются они Alize Angora Gold. И здесь, получается, будет дополнение у нас. Смотрите, видите, батик. Потому что вот такое вот интересное секционное окрашивание. Пока не забыла, сразу же назову цвет. Так, 1602, 1602. На камеру, в принципе, да, палитра передается такая, какая на самом деле есть. Итак, что это за ниточки? В 100 граммах находится 550 метров. По составу это 80% акрил, 20% шерсть. И нам советует производитель, берите крючок от 2 до 4. Дело в том, что я данную пряжу вязала крючком номер 3. Так, то есть как раз входим в диапазон от 2 до 4. И вы точно так же читаете аннотацию своей пряжи, рекомендации от производителя согласно крючку, а также подбирайте под свою плотность вязания. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется 6 петелек. Давайте, например, я наберу 5 раппортов, это получается 30 воздушных петелек, и одну дополнительную петельку, чтобы узорчик ровно красиво закончился. А вы, в свою очередь, набираете столько петелек, сколько вам необходимо. Итак, как всегда, для начала петелька фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я буду набирать 31 воздушную петельку. Поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 и 31. Вот мой будущий образец. Далее, как у многих узорчиках, давайте сделаем вспомогательный ряд, особенно новички. Нам надо будет пропускать большое количество воздушных петелек, и чтобы мы не запутались, мы провяжем столбики с накидом, а в столбиках точно не запутаемся. Итак, для начала 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Отсчитываем от крючка 5-ю петельку. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. В 5-ю петельку нырнули, вытянули ниточку. Провязали по 2 петельки. Это наш столбик с накидом. Угу. Накид. В следующую петельку точно так же ныряем, вытягиваем ниточку, провязываем по 2 петельки, столбик с накидом. И так вот вы провязываете все петельки цепочки столбиками с накидом, ну, естественно, сами себя контролируйте. Количество, получается, столбиков у вас будет ровно столько, сколько вы набрали петелек в цепочку. То есть, если я набрала 31 воздушную петельку, то у меня должно получиться 31 столбик с накидом. То есть легкая математика, да? Вот. Не забывайте, что первые 3 петельки подъема, которые мы сделали, это имитация столбика с накидом. Считаем за столбик. 1, 2, 3, 4, 5, 6 столбиков я уже провязала. Давайте до конца ряда самостоятельно. И в конце ряда я вас встречу. Договорились? Несложно у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали наши столбики, все ровненько, аккуратненько. Теперь приступаем непосредственно к узорчику. Итак, для начала мы делаем 5 воздушных петелек. 1, 2, 3, 4, 5. Поворот. Делаем 3 накида. 1, 2, 3. Возвращаемся сюда же и провязываем столбик с 3 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Далее 2 воздушные петельки. 1, 2, накид. Возвращаемся вот к нашим, получается, петелькам, 2 верхним. 1, 2. Так, одна получается от воздушной петельки, одна получается от столбика с 3 накидами. Нырнули, вытянули через них ниточку и провязываем. Смотрите, 2 петельки и стоп. То есть мы должны были провязать столбик с накидом, но не до конца. Держим на крючке. 1, 2, 3 накида. Возвращаемся сюда же. Так. Вытягиваем ниточку, провязываем столбик с 3 накидами, но не полностью. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, стоп.
Держим на крючке, уже 3 петельки. Раз, два, три. Возвращаемся сюда же и провязываем точно такой же столбик, но не полностью. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп, у нас уже 4 петельки на крючке. Раз, два, три накида сделали, пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. И в 6-й столбик, вот видите, как далеко. В 6-й столбик ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем точно так же. Столбик с 3 накидами, но не полностью. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп, у нас уже 5 петелек на крючке. Раз, два, три. Опять в этот же столбик провязываем еще один столбик с 3 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Не полностью, да? Стоп. Теперь у нас 6 петелек на крючке. И мы с вами их провяжем все вместе. Оп, за один раз. Чтобы они у нас не разбежались, мы их зафиксируем. Угу. И получается вот такая картина. Ну, пока первоначально такая. Идем дальше. Набираем 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три накида. Возвращаемся сюда же, в сердцевинку, там, где мы провязали наши все петельки. Так. Ныряем в сердцевинку, вытягиваем ниточку и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. То есть столбик с 3 накидами не до конца. Раз, два, три накида. Опять, смотрите, возвращаемся к этому же столбику. Вот наш столбик общий. И ныряем в него, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. Раз, два, три накида. Опять же сюда же, в этот же столбик, вытягиваем ниточку. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. Держим на крючке. Раз, два, три накида. Пропускаем опять 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В 6-й нырнули, вытянули ниточку. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. Раз, два, три накида. И опять такой же столбик с 3 накидами, но не до конца, да? 2, 2, 2. Стоп. Теперь 6 петелек на крючке. Мы их провязываем за один раз. Аккуратненько. Оп. И зафиксируйте, чтобы они у нас не разбежались. Видите, какая картина получается? У нас получается здесь вот такие вот ножки, да, из 2 столбиков. И как раз параллельно мы делаем верхнюю часть нашего ряда, чтобы она была ровненькая. Все. И так далее. Опять 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5. Раз, два, три накида. Опять возвращаетесь сюда же и опять начинаете набор 6 петелек на крючок. Угу. И продолжаете так до конца ряда. Понятно? Давайте самостоятельно сделайте и посмотрим, что в итоге получится. Получится очень-очень красиво. Угу. Давайте. Так, смотрите, вот провязали практически до конца ряда. Вот такая красота получается. Я думаю, что у вас точно так же, может быть, даже и лучше, да? Как мы заканчиваем ряд? Смотрите, вот мы, получается, провязали здесь, вот так скажем, нашу, ну, лепесточек, допустим, назовем, да, лепесточек, лепесточек, ножки. Заканчиваем мы ряд. Всего лишь только 2 воздушные петельки делаем, как в начале ряда. Раз, два, накид. Мы возвращаемся в сердцевинку наших лепесточков, вытягиваем ниточку и провязываем только 2 петельки. Столбик с накидом, да, но мы только 2 петельки. И оставляем 2 петельки на крючке. А теперь раз, два, три накида. Возвращаемся опять там, где у нас, помните, 3 петельки подъема было, в 3-ю петельку. И провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. Раз, два, три накида. Опять возвращаемся сюда же и провязываем еще один столбик с 3 накидами, но провязываем не полностью, вы уже поняли, да? И у меня 4 петельки здесь в данном случае в конце ряда. Я провязываю их все вместе и обязательно зафиксирую. Все, вот на этом наш ряд заканчивается. Помните, да? Мы здесь сделали как бы половинку нашей ножки, да, там звездочки. Точно так же половинка и здесь. Далее смотрите, что мы делаем. 5 воздушных петелек подъема. Раз, два, три, 4, 5, поворот. Раз, два, три накида. Опять возвращаемся сюда же, вот там, где мы соединяли все наши петельки. Так, в сердцевинку ныряем, вытягиваем ниточку и провязываем столбик с 3 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Теперь смотрите, будьте внимательны. Мы должны будем переключиться вот в сердцевинку, получается, наших вот этих вот ножек, которые мы провязывали. Смотрите.
Раз, два, три накида. Вот, переключаемся в сердцевинку, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, стоп, держим на крючке. Раз, два, три. Опять в сердцевинку ныряем и провязываем точно такую же ножку, получается, да, столбик с 3 накидами, но не полностью. Угу. 4 петельки. Теперь их все вместе провязали, зафиксировали. То есть вот такая первоначальная красота. Теперь опять 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три накида. Возвращаемся сюда же. Вот нашу сердцевинку, которую мы с вами провязали. Беремся за петельку центральную, так скажем. И вытягиваем ниточку. Провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Стоп. Теперь раз, два, три накида. И мы возвращаемся вот на ряд ниже. Угу. Поняли принцип, да? Звездочка получится. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, стоп. Точно такой же столбик сюда же опять с 3 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, стоп. Раз, два, три. Смотрите теперь внимательно. Перепрыгиваем. Вот следующую, получается, нашу звездочку. Ножка, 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 да? Вот беремся за центр, там, где мы соединяли все наши петельки, и провязываем 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, стоп. Раз, два, три. И сюда же опять 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. И все петельки провязали вместе, зафиксировали. Поняли? То есть мы провязываем все то же самое, что мы провязывали внизу. То есть здесь, видите, ножка, ножка. А здесь она у нас сместилась в шахматном порядке. Ножка, ножка. Поняли? А дальше все то же самое. Опять 5 воздушных петелек, столбик с 3 накидами. И присоединяйтесь вот к этой, получается, нашей центральной петельке. Потом к следующей центральной петельке. У вас начнут формироваться звездочки. Вот такие вот, видите? Раз, два, три, 4, 5. Угу. Ну, здесь чуть-чуть половинка 6. Вот. И здесь, видите, раз, два, три, 4, 5. Сейчас вы сделаете 6. Угу. Все, давайте самостоятельно. Я думаю, что у вас получится. В конце ряда я вас встречу. Посмотрим, что получилось у вас, что получилось у меня. Договорились? Давайте. Так, смотрите. Вот какие интересные звездочки у нас, цветочки по итогу получаются. У вас также вышло? То есть последний, получается, вы провязали половинку цветочка. Вот лепесточек и вот лепесточек, да? Далее, смотрите. 5 воздушных петелек подъема. Раз, два, три, 4, 5. Поворот. Раз, два, три накида. И ныряем сюда же опять в сердцевинку и провязываем столбик с 3 накидами. 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. А дальше вы повторяете все то же самое, что мы провязывали в самом первом ряду. То здесь будет половинка лепесточка, да, то есть 2 воздушные петельки и столбик с накидом провязано не до конца. И начинаете формировать лепесточки. Лепесточек, лепесточек провязали вместе и дальше пошли. Лепесточек, лепесточек, лепесточек провязали вместе и дальше пошли. Понятно? То есть дальше уже идет повторение. Перематывайте на первый ряд и повторяйте. Для тех, кто умеет работать по схемкам, я сюда прикладываю схемку. Схемка несложная, качество отличное. Так что вы все поймете, сами себя контролируйте. Те, кто не умеет вязать по схемкам, обратите внимание, мы уже все моменты с вами провязали. Где воздушные петельки, где какие столбики, да. То есть вы увидите, как отмечаются столбики с 3 накидами, да, что провязываются они вместе. То есть элементарная схема, несложная математика, да. Посмотрите, сами себя проконтролируйте. Давайте увеличим образец на несколько рядочков, посмотрим, что в итоге получится. Ну, а я в свою очередь посмотрю, как у меня будет меняться ниточка. Люблю этот процесс, да. Вот, все, встречаемся через несколько рядочков. Договорились? Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Как вам? Как вам эти интересные звездочки? Переход цвета только, конечно, начался на серый, да, то есть получается он потом будет черненьким, так. Ну, а потом будет обратно возвращаться вот такому к сиреневому, а потом уже красный, белый, розовый и так далее. Ну, в общем, переходы очень длинные, переходы интересные. Вот такая красота. Вы, конечно, вяжете из любой пряжи, посветлее, потемнее и так далее. То есть интересная идея для чего? В первую очередь это палантин, да. Ну, а также, если летние ниточки, то это что? Это кофточки, топики, маечки различные, накидочки, парео, юбочки. Почему бы нет? Комбинируйте с другими узорами. Будет классно, здорово выглядеть. Да? Самое главное, правильно подобрать пряжу. Давайте замерим красоту мою сегодняшнюю.
получается, если моя пряжа, мой крючок, моя плотность вязания, да, то у меня сегодня получается, ну вот, 14 сантиметров точно. А тут, смотрите, первый получается наборный ряд, да, а потом мы повторяем 2 ряда. То есть всего лишь у нас узорчик из 2 рядов. То есть вот такая вот звездочка, это 2 ряда. Получается 1, 2, 3, 4, 5, 6 и первый наборный 7. Если вы закончите вязать, да, то вы просто провязываете последний ряд точно так же столбиками с накидом. То есть вообще ничего сложного. Если это будет палантинчик, по бокам не забывайте сделать кромочные столбики, чтобы у вас была как бы, ну, такая рамочка, да. Смотрите, тоже практически 14 сантиметров, да, 13,5 сантиметров. Здорово? Здорово. То есть в моем случае вот так вот тянется. И вот так вот тянется. В вашем случае может тянуться больше, может тянуться меньше. Узорчик, смотрите, двусторонний. Это очень удобно. Так? Подбрасывайте идейки в комментарии, что можно связать данным узорчиком. Узорчик не новый, поэтому наверняка многие уже вязали. Рассказывайте в комментариях точно так же, что вязали. Будет интересно. Угу. Как вам сегодняшнее видео? Надеюсь, понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить, вам будут приходить уведомления. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях, сохраняйте себе в плейлисты. Вяжите, смотрите в удобное для вас время. Всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.